Месяц март уж на исходе, греет солнышко тепло. Окружило половодье все чувашское село. Почернели прежде взгорья, после снег с полей сошел. В зеленеющем уборе заиграл под солнцем дол. А по снежному покрову, что хранит лесная тьма, вея холодом, сурово, вдаль идет, бредет зима. По ложбинам, по овражкам слышен шум бегущих вод. То зима, вздыхая тяжко, тая сердцем, слезы льет. И ручьями слезы эти в реки бурные текут, а в селе резвятся дети на припеке там и тут. Наступила всем на радость благодатная весна. Горячо лаская, солнце будет землю ото сна. Ожил темный лес, зеленый покрывается листвой. Степь вдали зазеленела и гордится красотой. Ароматом нежным, сладким вешний воздух напоен. Всюду птицы распевают, и приятный всюду звон. Слышно жаворонка трели в поднебесной синеве. Бойко прыгают ягнята на шелковой мураве. Пастушонок на свирели ладит песенки в степи. Ждет обеда он и часто смотрит в сторону сельби. Чуть сельби окинешь взором, двор двору и крыш не счесть. Высотой под стать конторам в Доригасе избы есть. Вниз плетни ползут садами, и до самой до весны прошлогодними скирдами гумно там окружены. Избы звонким тесом крыты, ровно пригнанным в ряды, а вдоль улицы, гляди ты, густолистые сады. Высоки, крепки заборы, не один стоять им год. Желтым выкрашены створы разузоренных ворот. Можно городом, пожалуй, счесть сельби со стороны. И домов-то в нем немало, что добром полным-полны. За селом журчит, не молкнет мелководная река. Солнце в ней дробит осколки сквозь листочки лозняка. Высь колебли голубую, вдаль течет она, светла. И сама собой любуясь, в воду смотрит светла. Под кустом у синей зыбкой примостился дед тишком. Обмануть стараясь рыбку аппетитным червячком. Только вот досада дети рядом плещутся в воде. Прямо от них на этом свете не укроешься нигде. Там вон кто-то недалечко на мосту стоит, потом перебрался через речку и пропал в лесу густом. На сельби весною глянешь, скажешь, вот где сущий рай. Незаметно дни проходят, радость жизни через край. Гомон птиц, радушный говор, ясный смех звенит вокруг. И весенние напевы вдаль летят, лаская слух. Сановито ходят люди вдоль по улицам с утра. Целый день шумит, играет в подворотнях детвора. Мерно шефствуют девицы, словно лебеди плывут. Привлекают взор манисты, звоном ласковым зовут. У ворот танцуют парни, гром и стук, земля дрожит. Хорошо в сельби, прекрасно, там бы стоило пожить. Нет сильнее человека в целом мире никого. Он хозяин здесь от века. Суша, воды, все его. Но поди ж ты, как иного, подсекает жизнь сама. Волю денег до хмельного, глядь, выжил из ума. Да кому же не пристало погулять в большой Колым? В погребах мы разве мало пива в праздник хранил? У всех понятно, ели, пили, песни пели, гром да пляс. Что ж, на праздничной неделе для потехи самый час. И когда приходит вечер, пьяных тут хоть пруд. Но однако первый вечер, день гасен позади. Пить да пить, и бык устанет, пьян чуваш, домой бы, друг. Но как пух развлечься манит, грязь весенняя вокруг. И лежит чуваш как барин. Где он, что он, дела нет. И поет, хмелен, распарен, он на целый белый свет.
Коль работать, так до поту, до отвала есть и пить. Кто же любящий работу может водки не любить? Час придет, работать будем, станем пить, коль час велит. Нет вина, заглянем к людям, дружба душу веселит. Нет и там вина, ну что же, и уран тогда неплох. Если ж нет урана, тоже будем ждать, поможет Бог. Вот Колым к концу подходит, но работа на уме, если синь туманом бродит в голове тяжелый хмель. Встань-ка на ноги, чувашка, начинается страда. Зеленеют горки, с пашин сходит полая вода. Поднимайтесь живо, братцы, нам гулять не целый век. За починку время, братцы, сох и борон, и телег. Да студеную водою смойте праздничную лень, да здоровую едою встретьте сева трудный день. Башня ждет, порой погожий запрягай да выезжай. И здоровье дай вам, Боже, и богатый урожай. То не в поле красным цветом цветик аленький растет, то в степи весенним цветом юность девички цветет. Кто на спине подивится, угодит на всякий вкус. Блещут очи сквозь ресницы, словно зерна черных бус. Над лбом высоким, чистым, шелк кудри звену звенет, и звенят над ним анисты с легким шагом заодно. Чуть наш спина парня взглянет, сразу сердцем тает он. От ее улыбки станет сам не свой, как бы хмелен. Кто душой не умилится над цветком родной глуши, кто красавицу девицу не полюбит от души. Солнце за гору скатилось, дремлет ветки в полутьме, а Нарспи уже умылась, надевает субиме. Назади платочек вяжет, шелка алого, и вот главной поступью лебяжьей с песней входит в хоровод. Пташки чисто льется серебристый голосок, будто утром у колодца льется струйка на песок. Смех Нарспи для хоровода радость общая всегда, и улыбкой с небосвода отвечает ей звезда. Дома спать она ложится, светит месяц со двора, сладко спится ей и снится сон хороший до утра. Утром встанет тихомолком, бьет к ней солнышко в окно, а она цветистым шелком расшивает полотно. Точно бисер по обновке шов ложится, над холстом быстро скачет в пальцах ловких пес стальной с льняным хвостом. Сядет ткать, челнок играет, все ей в доме по плечу. Не заметишь, как вдевает сразу нитку в пудручу. Если ж кот гостей пророчит, принимаясь рыльце мыть, глядь, Нарспи уже хлопочет, чтоб сытнее их угостить. Жизнь Нарспи легко и ясно шла обычным чередом, да нагнала день ненастный, вдруг сваты явились в дом. Кто богаче Михедера? Первый он во всем селе. Тут любому слову вера, будь он хоть навеселе. Дочка мне дана на счастье, у кого удел таков? Мало ей колец, запястьев, или она без башмаков? На 100 верст такой пригожей девки нет. Иной не прочь, да не всяк чувашин сможет вырастить такую дочь. Коли нрав мой кто заденет, все я выложу спроста. В сундуке ль не хватит денег и беленого холста, иль не доверху набиты закрома мои зерном, иль в дому моем не сыты маслом, мясом и вином. Похвальба, а все же дело, как перечить богачу, ну кому в деревне целой с ним тягаться по плечу. Дом просторней всех и выше, больше изб соседских клеть, то что город, и на крыше тут уж курам не взлететь. В кладовых и так под небом сплошь добро, хоть подбирай. И стоят амбары с хлебом, сыпля зерна через край. Кони тут, как аргамаки, статны все, как на подбор. Кур, гусей, скотины всякой, статный, сытый, полон двор. Дом стоит на лучшем месте,
надо всем селом царя. Нет, старик, сказать по чести, похваляется не зря. Поглядишь, и в самом деле всем соседям он пример. После масляной недели дочь просватал Михидер. Вот так славное известие, говорит недаром мир. Коли зять не хуже тестя, значит будет славный пир. Скорый срок настанет свадьбы, далеко ли еще семек? Право, лучше и не ждать бы, каждый день тут будто век. А в просторном доме тестя шьют приданное Нарспи, чтобы свадьбе быть честь честью. Лезь из кожи, а не спи. Лишь грустит невеста что-то, словно ждет она грозу. Все вздыхает за работой и нет-нет смахнет слезу. На краю села лачушка, в ней уже который год. Вместе с матерью-старушкой молодой сетнер живет. Что судьба дала сетнеру? Быстроногого коня, сердце полное не в меру благородного огня. Две руки дала могучих, чтоб работать за троих. Напоила злостью жгучей, чтоб сгубил врагов своих. Вот и все. Да разве с этим счастье сыщешь на веку? И какой богач на свете дочь отдал бедняку. А Нарспи как раз его-то полюбила в первый раз. Оттого из работы слезы катятся из глаз. У высокого колодца дремлет старая ветла. К ней сетнер чуть день займется, приезжает из села и коня поит. И робко смотрит парень молодой, мол, Нарспи заветной тропкой не сойдет ли за водой? Вот она скользит под горку, а сама-то краше дня. И ведерко об ведерко бьется весело звеня. Чуть завидит, улыбнется, а сетнер тому и рад. И сияет у колодца ей навстречу жаркий взгляд. Все глядит, не наглядится в очи девицы красы. С губ слова слетают птицей сквозь пшеничные усы. У высокого колодца, пробегая без следа, серебром звенящим льется родниковая вода. Девушка берет здесь воду, стан свой гибкий наклоня. Русый парень подле брода в роднике поет коня. Среди ветвей ветлы высокой пташка песнь свою поет. Парень в горести глубокой речь печальную ведет. Что ж, Нарспи, не жить мне с милой, хоть люби, хоть не люби, увезет тебя постылый из родимого сельби. Знать в нужде моей проклятой будет жизнь всегда горька. Эх, всегда, всегда богатый презирает бедняка. Не ропщи, сетнер, как птица, сердце бьется от тоски. Не уйти мне, не укрыться от отца из-под руки. Сам ведь он мне выбрал мужа, где ж его мне убедить, что молты других не хуже, хоть и беден, как нам быть? Кто с родителями сладит, кто помочь нам смог бы тут? Нынче только солнце сядет, свадьбу праздновать начнут. Ой, сетнер, от лютой доли ты меня убереги. Ой, не дай мне жить в неволе, с богачом из хужалги. Я тебя, сетнер, любила, я одним тобой жила. Ой, боюсь, чтоб до могилы та любовь не довела. Голова ты удала, я сердце яростный огонь. Мать, старушка дорогая, аргамак мой добрый конь. Только ты, моя зазноба, пуще всех мне дорога. Душу мне сжигает злоба на похитчика врага. Силу сжить его со свету мне в любовь моя дала. Да кому поможет это? Слишком много в мире зла. Не бежать ли нам, касатка? Только слово молви мне, и на край земли украдкой мы ускачем на коне. Погоди, ступай, мой милый, кто вон идет сюда. И решиться нету силы, и расстаться навсегда. Что ж, прощай, Нарспи,
За даром, видно, гибнуть плащ не плачь. Конь рванулся под ударом и помчался к дому скач. Подневольная невеста долго смотрит другу вслед. Все стоит, не сходит с места, хоть его давно уж нет. Ты прощай чужое отныне, только как забыть себя, как мне бедному чужбину жить семейным не любя. Что ж ты, девушка, грустна-то? Голос рядом вкрадчив, тих. Иль приданым не богато, иль не по сердцу жених. Как унять ей бабьи речи? Ветер сдержишь ли в степи? И домой, судьбе навстречу, промолчав, пошла Нарспи. В доме мать печет оладьи, как всегда на брань щедра. Мехидер кибитку ладит к свадьбе с самого утра. Стариковская работа, долго тюкает топор. Уж ущи седьмого пота рукавом старик обтер. Поглядишь и сам не веришь. Трудно дочь растить, беречь. Ну а вырастил теперь уж замуж и обуза с плеч. Срок пришел, а значит нужен муж, чтоб не был нас бедней. А нашли, так дочки с мужем, дай кибитку повидней. Вот и праздник, слава богу. Свадьбу справить в самый раз. Только ночь сойдет с порогу, и за свадьбу в добрый час. Хмель не зря щекочет глотки, уж давно у всей родни. Бочки пива, ведра водки тесть поставит в эти дни. Жарят, парят, месят тесто, дом вверх дном от суеты. Жирный чад родным невесты, будто маслом мажет рты. Пузыри с пузырь для свадьбы чинит сидя у дверей. Парни рвутся, эх, сплясать бы, эх, начать бы поскорей. Справит свадебку с размахом, и кому на ум придет, что одна душа со страхом свадьбы той, как казни ждет. И стоит наш спи уныло, как чужая у печи. Все на свете ей не мило, рвется сердце, хоть кричи. Как не клясть мне свою долю, как мне слез не лить о том, что купить меня в неводу, свадьбу пришел брать в мой дом. Ах, отец, побойся Бога, пожалей ты кровь свою. Мать, позволь еще немного мне пожить в родном краю. Только нет, отводить свата не хотят отец и мать. За богатством жениха-то горя дочки не видать. Словно сбитый войлок жестко, злое сердце старика. У Нарспи душа из воска, и бессильная, и мягка. Ей свободной пташкой стать бы, чтоб смеяться, плакать, петь, что под страшной этой свадьбы вдаль на крыльях улететь. Вот уже за лес дремущий, солнце красное зашло, стадо сходит с горки тучи, надвигаясь на село. Девушки коров встречают, загоняют их во двор, хваты парень не зевают, задевают разговор. Вон за пеструю корову в поле гонится пастух, поросячий весь бедовый, за версту терзает слух. Вслед за стадом пыль густая на дорогу поплыла. Соня пес от скуки лая вылез вдруг из-за угла. Чуть придет в пыли старуха, с пивом через все село. Пить легко, коль в гор сухо, донести-то тяжело. Мехидер неторопливо ждет гостей. Давно пора, а жена разносит пиво от двора и до двора. Пиво пенится и бродит, кружит голову, добро. Всю родню она уходит, скрывается в метро. Будьте милостивы к нам уж, мы о чести просим вас. Выдаем мы дочку замуж, придете пререкаться. Не почтите вас, как же, что вы? Оскорбить такой-то дом? Будем мы, даст Бог здорово, обязательно придем. Завершен обход подворный, над селом спустилась ночь. В доме старая проворно, а приезжает к свадьбе дочь. Что ж, пойдем всем славным родом к Мехидеру в Турикас. Яства там и пиво с медом не дождутся верно нас. Коль свояк просватал дочку и на свадьбу нас зовет, дело будет эту ночку, не забудешь целый год. Прежде мертвых предков крупно и раздельно помянув, хлеб посыплем солью крупной, как водилось в старину. Не пуста была б могила, хлеб да соль стояли б там, чтоб посмертно предки было и нас в небе сыновам. Ну а вы, невесте нашей, посулите долгих дней, да чтоб дом был полной чашей, да чтоб радость зналась с ней. Помянули предков честью, по заветам старины, и отправились к невесте. Для начала чуть хмельные.
Полный ковш кипящий пивом принесли отец и мать, и в тщеславии счастливом стали дочь благословлять. Пусть Господь тебе поможет, мужу честный быть женой, пусть весь век твой будет прожит с ним под кровлею одной, будь ты с ним кратка, покорна, дом людей, детей носи, знай, работая от зазорной лени, Бог нас упаси. А Нарспи тихонько плачет. Ох, бежать бы, но куда? Да и поздно. Пир уж начал. Прочно в дом вошла беда. Все село в ночи безгласной сном мертвецким мирно спит. Месяц радуется ясный, кто, мол, спит, тот не грешит. Молодежь уснула сладко, целый мир во власти сна. Спят хозяева с устатку, крепко гости спят спьяна. Ночь становится свежее, нарушая тишину. Только пес, натужив шею, вдруг залает на луну. Спит спокойно под навесом, возвестив рассвет петух. Месяц медленно над лесом прокатился и потух. Спят селяне, отдыхая, вся ведь свадьба впереди. У Нарспи лишь ночь глухая распалила боль в груди. Рассвело, и над деревней синий дым с утра плывет. Как велит обычай древний, в бане парится народ. Будь с хмельною головою, а уж так пошло всемек, чтобы грязь семек травою всю отпарил человек. Если вере людям старым, тело моешь не спеша, благодатным банным жаром очищается душа. И помытые селяне в новом платье шли туда, где сегодня с самой рани пиво льется, как вода. Пейте, ешьте, где тут мера, развеселые дела. Свадьба в доме Мегидера, перепьется пол села. Дом высокий, пятистенный, виден издали. Народ то проходит дверь степенно, то толпится у ворот. Тут и гости, кто богаче, и зеваки-бедняки, тут и ребята шумно скачут, ковыляют старики. Тут веселье свадьбы правит. Эй, раздайтесь, люди, вширь! Хоть кого плясать заставит разухабистый пузырь. Плотные радостные лица, смех да шутки, там и тут. Пузыристо гомонится, сразу песню заведут. Что ж примолкли, аль мы с вами желторотые птенцы, грянем песню соловьями, чтоб неслась во все концы. Но окончен роздых краткий, вновь пузырь зывает в круг, пол трясется от присядки, оглушают треск и стук. За столом в углу почетном гости важные сидят. Пиво, водки пьют бесчетно и с достоинством едят. Пожелаем мы невесте женихом счастливых дней, барышей, семейной чести и здоровья, и детей. Все же вы, гости, не чинитесь. Все мы здесь среди родных. Ешьте, пейте, веселитесь за здоровье молодых. Тут хозяин на придачу стал приплясывать слегка. Видно, с дочкиной удачи дух взыграл у старика. С плясунами нету сладу, так ногами о пол бьют. Пляшут парни до упаду, звонки девушки поют. А за красной занавеской, под веселый тот мотив, пригорюнилась невеста, покрывала опустив. Плачет бедная в сторонке, ой, молчи, отец горюч. Да подружки пением звонким заглушают тихий плач. Ей звучит иная песня, вздох не вздох и стол не стол. То не свадьба, долго вестник, то провестник похорон. Не весенние речки воды разбивает крутояр, да автомат седобородый гасит сердцу юный жар. С ним идешь, а без тебя-то, как нервы тут страдать. Старый муж, хоть и богатый, разве может счастье дать? Вверх пошло веселье круто, шум да топот, стекол дрожь. Надо ехать, ведь родню-то все пешком не обойдешь. Тут кибитка нам послужит, едет в ней Нарспи к родне. Песня девушек-подружек тает где-то в ясном дне. День уж меркнет светозарный, гаснет поздняя заря. Пир же пиром пляшут парни, льются звуки пузыря. Свадьба едет, вслед за свадьбой ребятишек слышен крик. Спит на травке за усадьбой хмелен сваленный старик. Он прошелся в хороводе, кабы сбросить 20 лет. И во сне, но в нойке ходят, да подняться ночи нет.
точно впрямь на курьих ножках та избушка, смотрит дед. Сквозь оконца хоть немножко проглянул бы ясный свет. Весь в морщинах, с темным ликом, медленно, как неживой, лапти дед латает лыком, чуть качая головой. В приотворенную дверку яркий луч шмыгнул к столу, облизал сухую корку, лег дорожкой на полу. От такого озорного не укроешься нигде. Чуть погас и тут же снова вспыхнул в белой бороде. Долетает сквозь оконце свадьбы шум издалека, пляшет, путается солнце в волосах у старика. Бормоча и хмурясь строго, старый знахарь не слыхал, что за дверью у порога кто-то чуть дыша стоял. Не впервой сюда старуха на своем пришла веку, видно, горе да проруха приводили к старику. Про свою заботу вдовью нелегко поведать вслух, коль родной сыновней кровью завладел нечистый дух. Он грызет сетнера, мучит, и в надежде мать пришла, безоглаский дед научит, как избавиться от зла. И сидит она у деда, сердце ноет у нее, и идет у них беседа про ее житье-бытие. За рубаху и за пару шерстяных чулок с трудом согласился вызнать старый все о парне молодом. Укорив старуху словом, труд в убыток верь, не верь, кочергою, как засовом, заложил со вздохом в дверь. В шубу теплую одетую, шапку он под мышку взял, положил на стол монету, на чесалку молча встал. Бородой, как шерсть косматой, тяжело склонясь к земле, поглядел подслеповато на монету на столе. И, уставясь на старуху, распрямившись кое-как, с расстановкой тихо, глухо, начал он примерно так. Не срастется лоб дырявый, рану сердца не закрыть. Что судил ты, Боже правый, значит так тому и быть. Жаркой кровью, сердцем кротким Бог Сетнера наделил. День тяжелый, век короткий он ему определил. Дни студенные настанут, кровь застынет, что вино. Ну а в сердце люди глянут, сердце кроткое черство. Дни горячие вернутся, кровь забродит, что вино. Чувства сердца встрепенутся, и в огне сгорит оно. Смолк старик, потом пригладил хмуро бороду свою и с раздумьем в мутном взгляде скинул шубу на скамью. Помолчал и начал снова, а старуха дум полна, и, качаясь, как с хмельного, плача, слушает она. Кто ж повинен в том, старуха, то не ерех сеет мор, то не козни злого духа, то не сглаз, не наговор. Перст Господень предназначен, сгинуть парню не за грош. Плачь, не плачь, нельзя иначе, против Бога не пойдешь. Кончил дед и сам смутился. Вдруг, как правду предсказал, закряхтел, засуетился, сел и снова лапоть взял. Мать пошла в тоске великой, горье в сердце унося, а старик, расправив лыко, за работу принялся. Он кряхтит, запит, бормочет, головой склонясь на грудь. Он дознаться правдой хочет, что за притча, в чем тут суть. Было как платили люди, ну, я ему выражил. Ох, язык немало в блюде, кереметью позложил. А сегодня дивно что-то, век такого не видал. И соврать была охота, а, пожалуй, угадал. Солнце низкое садится, блеет сонное село, дома уже расходился, видно, время подошло. Бледный месяц стороною, тихо по нему плывет, парни девушки толпою, с песней вышли в хоровод. И Нарспи пришла туда же, грусть, тоска ее грызет. Завтра муж ей руки свяжет, от Сетнера увезет. А сегодня славный парень, вон стоит, он и грустит. Он за взгляд ей благодарен, что слезинками блестит. Пошептавшись под ветлою, прочь пошли они вдвоем, и замыл следы их мглою ночи черный водоем.
Россыпь звезд укрыли тучи, надвигаясь с высоты. На поля, на лес дремучий, на застывшие кусты. Хлынул ливень, лес огромный содрогнулся, как живой. Сквозь листву в раскатах грома рвется ветра волчевой. Молний блеск все чаще, чаще, небо рушится в огне. По лесной гудящей чаще кто-то скачет на коне. Уж храпя несется лошадь, в мыле мокрая спина, нелегка двойная ноша для лихого скакуна. Но и там, где кроны кроном, где б хоть пешему пройти, пропускал их дуб с поклоном, мол, счастливого пути. На востоке просветлело, солнце выглянет вот-вот, и на свадьбу, как на дело, снова сходится народ. Уж за стол садится скоро, где ж спи отец и мать. Молодым сейчас бы впору и попеть, и поплясать. Но молчит пузырь покуда, и с молчанием заодно на столе пустые блюда и в ковшах сухое дно. В доме полная разруха, а в сенях и плач и крик. То бранится со старухой обезумевший старик. Вот учи детей примером, и такой позор терпи. Убежала в ночь с унтером непокорная Нарспи. И там стучат копыта, в чаше леса с трех концов. Три усталых следопыта ищут беглецов. Саладины на 7 с лесом. Смотрит ласич, нет как нет. Может солнце встать над лесом, наведет неверный след. Широко ловят, смотрят в оба, где же их сыщет за листвой. И берет такая злоба, хоть в камень головой. Глухоманту здесь, джей вокруг, проверяет сердце шут. Где тут пойти на дорогу, вправо ли, влево ли, повернут. И объят стучат копыта. Тут и там со сверх концов. Три усталых следопыта. Ищут беглецов. Крепко спит сетный дуба. Шумит ветвями дуб. И тепло на разбе, и любо. Рядом с тем, кто сердце люб. Спит она. Но что же ей снится? Ох, не в руку этот сон. Вон, отец, сквозь чашу мчится, обернувшись черным псом. Где сбежавшая с свадьбы, рвет ей сердце хриплый бой. Только мне ее поймать бы, а уж ей не быть живой. Вот к Нарспи он подбегает. Та проснулась, смотрит. К ней скачут всадники, стегая плетью взмыленных коней. Ой, Сетнер, поймали. Встань, проснись, бежим, беда. Ой, пропали мы. Все проспали навсегда. Нынче ловлей, не игрою, добыл славы пузырист. Вот Сетнера держит трое, вот Нарспи дрожит, как лист. Чуть привел он их, старуха, дочку за косы, отец кулаком Сетнера в ухо, благо связан молодец. Мать, сдержи-ка лучше руки, не тревожь огня в груди, от меня с такой науки ты хорошего не жди. Эх, хозяин, Бог с тобою, не позорь свой славный кров, сколько б не было побоев, из золы не будет дров. Мегидер рванулся к лете, пес цепной, не дать, не взять. Плеть схватил и толстой плетью стал Сетнера избивать. Снова полон двор народом, шепот, толки на селе. Кто лежит за огородом, распростертый на земле? Чья там мать стоит, рыдая, и кому проклятье шлет? Твой Сетнер, твой сын, седая, весь избитый, чуть живет. А Нарспи в сенях умыли, не идти ж гостям в пыли, покрывалом вновь накрыли и за занавес свели. Пейте, ешьте с жару, с пылу, здесь гостям всегда почет. Только чур о том, что было, зятю новому молчок.
честь и место сытым, пьяным, кто голодный, трезвый кто. Свадьба, может, и с изъяном, да богатая зато. Солнце рдеет на заходе, жар не так уже томит, и как будто к непогоде за деревней лес шумит. У околицы ребята жениховский поезд ждут. Чуть успели кликнуть сваток, глядь, жених уж тут как тут. Там, где легкую завесой пыль нависла, как туман, лихо выскакал из леса зять, богатый тахтаман. Вот уж он подъехал ближе, хоть не молод, да здоров, бородатый, пухлый, рыжий, нос приплюснут, взгляд суров. Шапка желтая с монетой, а анучи, а кафтан, прям по-барски разодетый, едет тестю тахтаман. Вдоль села мужская свадьба, с шумом, с песнями идет. Вот и с вашего усадьба сват выходит из ворот. В свой черед Турикаса свадьба девичья гудит, и наш спень нет горше часа, вся в слезах вперед глядит. Боль огнем палит ей сердце, как бы не было греха. Хуже пытки, горше смерти, видеть старость жениха. Ой, зачем на стыд, на муки дочь свою, отец и мать старику чужому в руки вы надумали отдать. Вы тебе, жених постылый, не придуся ко двору. Мне что замуж, что в могилу. Взял меня не к добру. Что ж, пивка гниет ведерко, хитрый сват гостей корит, а в ответ скороговорку посаженный говорит. Мысли кружит по ежанам, крепким хмелем дух пивной, ни с того ль по тахтаману конь играет вороной. Всемиром горцует лихо, дружки возле жениха, гомон, шум, неразбериха, груди дышат, как меха. День погас, а все не тише, к свату все валит народ. Плети конных бьют по крыше новых крашеных ворот. Сват, хозяин тароватый, кушай, пей, пляши, играй. Нагулялись так у свата, что уж точно через край. День и два, как в пекле жили хужалгинские сваты, но на завтра решили дома быть до темноты. Говорят, довольно, баста. Надо, дескать, знать и честь. Говорят, друзья, у нас-то тоже почка пива есть. Нет, побудьте в Турикасе, об одном не спорьте мне, чем тащиться восвояся, не затели нам к родне. А и впрямь домой успеем, ни один в окошке свет, так их здесь святым елеем умастили, мочи нет. Зять уже не вяжет лыка, время уезжать, все от мала до велика вышли свадьбу провожать. На дороге у погоста поезд тесть остановил. Человек, наверное, соста сбилась кучу средь могил. По старинному обряду помянули мертвых тут. И выходят за ограду, и отъезда свадьбу ждут. Вот сытнер, худой и бледный, мать-старушка рядом с ним. Милый взгляд он ищет, бедный, взглядом горьким и больным. Дочь свою благословили, мать с отцом, сплотнув с тоски. И за ними рты скривили, прослезившись от тоски. Чтобы сплетням о бесчестии торжество не омрачить, было велено невесте строго-настрого молчать. Ты не рвись, душа живая, кони трогаются в путь, как от сердца отрывая все, что мило, не вздохнуть. И когда, свернув с дороги, поезд свадебный исчез, долго-долго, как в тревоге, громыхал дремучий лес. Все домой пошли, а сзади и сетнер к себе побрел, затаив печаль во взгляде, словно раненый орел. Эх, судьба, злодейка злая, смерть не в тягость, жизнь тяжка. На кого, скажи, родная, ты покинула дружка? Проживу ли я без милой, с бесталанной головой? Побратаюсь ли с могилой, жизнь развеяв трынь травой? Беглецов и ночи не скрыла, выдал темный лес врагу и забрал на спине милый от сетнера хужалгу. Вот и врозь родные души, разминулись их пути, сердце девичье сушит та разлука в заперти. Жить и парня незавидно, горе горькое одно, времена такие видно, так уж Богом суждено. О судьбе их толковало все село, и в кривь, и в кось, но дознаться в чем начало, где конец не довелось. Пусть тут глаза нет дурного, так или сяк, один конец, загубил родной родного, дочкин век заел отец.
торжества такого сроду не запомнят в том краю. Тахтаман седобородый свадьбу празднует свою. У Жалгу жених почтенный из сельби невесту ждет. Жир шипит, рекою пенной пиво льется мед. Свадьбу пышную играя пляшут парни. Закипев, бьет ключом, звенит без края буйный свадебный напев. Нагулялся у невесты с кужалгинскими жених, а сегодня честь и место свадьбы девичьей у них. Как приедут на ночь, нужно молодых в амбар свести, чтобы там женой мужней стать невесте в заперти. Холмами Хужалга внизу лежит, меж веселыми гостями за столом жених сидит. Гнется стол под снедью всякой, гости будто под хмельком. В головах у них, однако, все кружится кувырком. Солнышко, поднявшись рано, всходит кверху, даль ясна. Голова ж у Тахтамана к низу клонится спьяна. Перепелки голос слышен за околицей в степи. На крыльцо, шатаясь, вышел Тахтаман встречать Нарспи. Врозь одежды белой полы разлетаются на нем. Ожидание жар тяжелый разливается огнем. Скачут кони, рассыпая, звон веселый на бегу. Свадьба девичья большая, с шумом едет в Хужалгу. В тарантасе на рессорах едут женщины в хушпу. Вслед телег примерно 40, по краям теснят толпу. Гости, впрочем, не спесивы. Поезд стал в 7 местах, и везде выносят пиво, им с улыбкой на устах. Зять встречает на пороге, гости входят не спеша. И едят, и пьют с дороги, сколько требует душа. До заката время наше, воздадим же зятю честь. Мы и выпьем, и попляшем, и закусим, благо есть. Пляшут гости, бродит пьяный, шумный свадебный угар. Но уж время Тахтамана и Нарспи вести в амбар. Молодых вдвоем замкнули, и, оставив под замком, чуть друг дружке подмигнули и назад вернулись в дом. У амбара ж ходит кто-то, темный, мрачный, знать беда, или душевная забота привела его сюда. Тут и дети все оравы, словно что-то стерегут. Вот бессовестные, право, что им только нужно тут. Тихо все, но ловит ухо что-то вдруг в тиши ночной. Разговор какой-то глухо раздается за спиной. Вот невесты голос слышен, в нем и слез, и гнева дрожь. Говорит невеста, тише, только что не разберешь. Мне тебя скрутить нетрудно, Тахтаманов слышен крик. Так не будь же безрассудный, муж беснуется старик. Пусть твоя уедет свадьба, отплачу тебе 100 крат. Твой удел тебе узнать бы, на другой запела плат. И затихло все, ни слова. Те, что слушают в ночи, отойдут, подходят снова. Ничего, амбар молчит. Может, спят, и что есть мочи, припустилась детвора раззвонить о первой ночи от двора и до двора. Ну а тот, кто все подслушал, кто дышал едва-едва, глубоко запрятал в душу беспощадные слова. В гневе он, таясь во мраке, зашагал в дремучий лес и на верном аргамаке незамеченным исчез. Только дуб прервал беседу, чуть копыт раздался стук, и, вздохнув, шепнул соседу: «Вон Сетнер, наш бедный друг». Над столом от жирной каши пар клубится, как туман. То гостей прощальной чашей угощает Тахтаман. Шум и гам, гремит посуда. Снова пир, не дать не взять. Поклонясь честному люду, Мехидеров мог взять. Ну, сваты уж не в защите, больше нечем угостить. Все, что нравится, берите, вечно будем вместе жить. У сватов в глазах мелькают лица, в минске солнцу свет. Но пьяны сваты, а знают, что сказать ему в ответ. Наш поклон за честь, за место, что нам взыскивать с тебя. Зять, люби жену и пестуй, ты гляди за ней, любя. Застоявшись ярой злости, пляшут кони, мол, пора. Уезжают с песней гости с Тахтаманова двора. Полный ковш, медовки выпив, собрались и с Богом в путь. Звуки песни тонут в скрипке, пыль стоит, не продохнуть. Свадьба кончена, не вечно, длится радости такой. Старичок какой-то встречный машет едущим рукой. Конь кнутом огретый скачет, мчится вскачь за ним другой. То ли смеется, то ли плачет, колокольчик под дугой. А Нарспи стоит в тревоге, смог за лесом свадьбы гром. Только где-то на дороге пыль взметается столбом.
миновал зимек, похмелье душу жжет сухим огнем. Время скучной канителью потянулось день за днем. Уж саха в широком поле землю режет на куски. У Нарспи же в злой неволе сердце рвется от тоски. Под косой на ранней зорьке на земь валится трава. У Нарспи с кручины горькой опустилась голова. Что ни день, то все щедрее солнце жар на землю льет. Что ни день, то сердце злее, у Нарспи тоска грызет. Что ни день, с гвоздя на гайку муж снимает. Пьян не пьян, знать в руках свою хозяйку крепко держит тахтаман. Мальчуган Синти красивый, как никто в своей родне. Коромысло, конь ретивый, сам он всадник на коне. Скачет он, как прутик тонок, пыль взметая за собой. Черный весь, как цыганенок, возвращается домой. Он верхом на коромысле прибежит к Нарспи своей. Все ребяческие мысли посвящает только ей. А Нарспи под чуждым кровом все грустит, как перст одна. Лишь сынка снохи суровой любит бедная она. С кем ей здесь размыкать горе, как с ней с ласковым Синти? В задушевном разговоре с кем ей душу отвести? Доброту души такую мальчуган дал же Бог. Словно голову заворкнет, чуть он ступит на порог. Если глазки даже плачут, на губах улыбки свет. Чего шам им сердце значит, жарко бьется с малых лет. До конца любимой тетки сердце отдал он свое. Часто, тихий, кроткий, утешает он ее. Тетя, шепчет полон ласки, что же плачешь ты все дни? На, утри платочком глазки, свое горе прогони. А терпеть уж нету мочи, ах, когда и конец придет. Тахтаман 101 ночи всякий день бедняжку бьет. Та молчит, сжимая зубы, как набравший в рот воды. Пусть, мол, дальше дурень грубо не предчувствует беды. Вот приходит гость однажды, муж велит жене: пойди до пивка скорее от жажды, нам ведерко нацеди. Принесла хозяйка пиво, но чуть вышел гость за дверь. С губ согнав привет учтивый, муж не кинулся, как зверь. Девка, лучше мне не знать бы, что в тебя вселился бес, что синьером ты со свадьбы убежала ночью в лес. Муж по дому ходит тучей. Он жену тиранит, бьет. Муж Нарспи до смерти учит. По деревне слух идет. Так вот в жизни и бывает. Всюду боль и маята. Много слова укрывают. Тишина и темнота. Поглядишь, сгрустнешь и в чужим. Дочь растят отец и мать, чтоб дитя родное мужу на глумление отдать. Взяли зятя, с этим зятем всласть, казалось бы, живи. Счастья ж дочки негде взять, что за счастье без любви? Если ж ты на свете сыщешь у супругов мир да лад, богача любого, нищих, там счастливее во 100 крат. Тахтаман злословят люди, мучь жену, терзай до слез. Пусть она не лучше будет для тебя, чем битый пес. Чтоб над мужем не смеялась, ты, Нарспи, нещадно бей. Муть ее, забыв про жалость, чтоб состарилась скорей. Пусть пропасть от женской мести обречен уж ты судьбой. Бей злодейку за бесчестие, за насмешку над тобой. 3 недели жизни с мужем протекли, тот срок немал. Если что не день, то хуже, муж над нею бытовал. Но однажды как-то ночи начал он ее корить, а она об этом, впрочем, здесь не время говорить. Над высокими холмами встало солнышко давно, греет теплыми лучами земли дальние оно. Снова жизнь навстречу лету повернулась в блеске дня, и идет она по свету, улыбаясь и звеня. Пташка песни молодое, воет леса сонный мрак, как лебедки за водою сходят девушки во овраг. Только в доме Тахтамона гробовая тишина. Там Нарспи, поднявшись рано, горе мыкает одна. На заре поел хозяин, в поле дальнее спеша, а жена, вдохнуть нельзя ей, так изныла вся душа. Вышла замуж по неволе, знаете ж вы, отец и мать, ничего тут, кроме боли, вашей дочки не видать.
Не жалели вы чужому, отдавая дочь свою. Она все рвется к дому, день и ночь в чужом краю. От тоски, от лютой муки вянет девичья краса. Тяжелы у мужа руки, для него я хуже пса. Был один дружочек милый, но его прогнали вы. Ах, зачем я не сгубила прежде бедной головы? Ах, зачем, томясь в разлуке, не с врагом постылым жить? Чем терпеть? Не лучше ли руки на себя мне наложить? Что в могиле сердце ноет не к добру. Ой, зачем вы дочь сгубили? На чужбине я умру. Мне что с мужем, что в могиле опостылил белый свет. Ой, зачем вы дочь сгубили? Милый сердцу был и нет. Мне что с мужем, что в могиле душу мне язвит молва. Ой, зачем вы дочь сгубили? Жизнь моя полынь, трава. Мне что с мужем, что в могиле горе плачем не избыть. Ой, зачем вы дочь сгубили? Что за польза в муках жить? Мне что с мужем, что в могиле сердце ноет не к добру. Ой, зачем вы дочь сгубили? На чужбине я умру. Друг, сними мне с сердца камень, коль тебе я дорога, и могучими руками задуши, зарежь врага. Нет, уж лучше мне в могилу, чем тебе попасть в беду. Я сама, Ситнер мой милый, злого мужа изведу. Только как же уничтожить мне следы? Бежать в ночи? Помоги, всесильный Боже, что мне делать? Научи. Пропадать так сразу, право, по своей хотя бы вине. Ну-ка, верная отрава, послужи сегодня мне. И пока Нарспи тужила, словно жар палящим днем, страшный замысел по жилам разгорался злым огнем. Солнце ввысь плывет, играя, полуденный близок час, свет, расплавленный без края, разливается лучась. Вся земля в цвету и блеске, день сверкающий горяч, а в избе за занавеской безутешный слышен плач. Вдруг Синтив бежал в припрыжку, коромысла оседлав, будто ждет в избе мальчишку уйма шуток и забав. По бокам прутом стегает он лихого скакуна, тетку сам ногой легает, но в ответ молчит она. Все сидит в окно куда-то, устремив недобрый взор, и тишком, как виноватый, выезжает он на двор. Кто на свет взглянуть не смея, дуя, плюя, суп варит, расползаясь, точно змеи, под котлом огонь горит. Из-за моря океана едет бабка Шабадан, суп сварить для Тахтамана, чтобы сгинул Тахтаман. За горами, за морями, стоя скачет медный стул. Стул, скачи, чтоб в черной яме Тахтаман навек уснул. На укрытой черным чадом 31 горе суп кипи змеиным ядом, чтобы муж в аду горел. То Нарспи в котле мешает, дует, плюет страх тая, зелье смертное вскипает, будто в нем шипит змея. Воротившись к ночи с поля, хмуро муж в избу вошел. Ставь, хозяйка, с хлебом, солью, суп дымящийся на стол. Только муж взялся за ложку, как Нарспи забила дрожь. Зачерпнул, хлебнул немножко и промолвил: суп хорош. Раз хорош, чего ж тут мешкать? Миску съел полным-полну. Что ты в рот мне смотришь, ешка? Он прикрикнул на жену. Я потом поем, сыта я, неохота мне теперь. Страшной пыткою пытая, гонит страх ее за дверь. На дворе сидит и слезы льют покорной судьбе. Муж, не чувствуя угрозы, насыщается в избе. Тахтаман, даешь свой ужин, гуще суп на самом дне. Скоро ты не будешь мужем молодой своей жене. Собирайся в путь великий! Белый свет уже не твой. Эй, Нарспи, постель стелика, что-то клонит на покой.
Ох, устал! Да что же это? Вся душа горит огнем. И вода у нас в ведре-то жжет, как будто водка в нем. Сел он на пол. Нету мочи. Щеки бледные. Мутен взгляд. Все нутро, как будто в клочья, разрывает жгучий яд. Уложила еле-еле. Вдруг затих он, не дыша. Оглянулась. На постели стынет тело, а душа... А душа, видать, пропала за недобрые дела. Сердце биться перестало, злоба в сердце умерла. Все в избе осиротело, стол, скамьи, в ночной тени смотрит жалобно на тело, бездыханные они. Смутный мрак Нарспи пугает, мертвый страшен ей покой. Не ее ли ты стягает муж простертую рукой? Нет, погиб чуваш, отныне никогда ему не встать. В поле ехать или скотине корма свежего задать. Кто коней поить погонит, даст овса в обычный час? Вы напрасно ржете, кони, ваш хозяин бросил вас. Древний лес дремучий, в темноте шумит листвой, зыбкий свет звезды блескучий, в синеве дрожит густой. Ужалгинские селяне спят спокойно, крепким сном. Лишь сова в ночном тумане кычет где-то за гумном. Глянул месяц тонкорогий сквозь окошко тихо и строг, и Нарспи уж на пороге, под собой не чуя ног, еле вырвалась на волю из избы, как смерть бледна, и за даме через поле к лесу кинулась она. Долго месяц, как дозорный, вслед за ней плыл, плыл. Только лес в чащобе черный под листвой ее. А Нарспи вздохнуть не может. Все вперед спешит она. Душу робкую тревожит темнота и тишина. Лес сквозь сумрачную дрему машет лапами ветвей и дорогу буреломом загораживает ей. То спугнут ночные звуки, будто кличет дочку мать, то как будто леших руки норовят ее поймать. Вдруг взметнулся ветер дико, взвыла чаще, как спьяна. Муж убитый! Погляди-ка, вон бежит твоя жена! Загони ее до смерти, камнем под ноги свались! Воет лес, как будто черти на поминки собрались. Стал Сенти в то утро рано, на коне своем лихом к дому дяди Тахтамана подъезжает он верхом. В дом, вбежав нетерпеливо, ищет тетку. Тетки нет. Дядя спит. Но что за диво? Спит, а сам глядит на свет. Кто-то взрослый стукнул дверью и застыл. Помилуй Бог! Поглядел глазам не веря, да скорее за порог. И народом праздным вскоре вся изба полным-полна. Что случилось? Вот так горе! Как он умер? Где жена? Только зря догадки эти. Ни мертвец не скажет им, ни Нарспи, о чем на свете знать дано лишь им двоим. Жизнь в сельби течет помалу, ровно движется она, будто здесь и не бывало ни веселья, ни вина. Гулкий звон плывет над Нивой, а труба весь пестрый дол. То чуваш трудолюбивый в поле трудится, как вол. Нелегко бедняге летом, лишь трава блеснет росой, закусил слегка с рассветом и пошел махать косой. Проводив учеб, селяне сразу вышли на луга, как холмы на поле брани, встали окопные и стога. Песня льется, что ж, для дела эта песня не гуща, лишь бы глад коса звенела, жито плесом, острый сел. Силой безбожно мерят злые языки, тут и правда есть возможно, да не всем она с руки. Вновь о свадебном обмане мир толкует скрытый способ. Знают все о шамане, всем его известна злость. Но и раз блин есть же мера, что тут делать, экий срам?
Так, таясь от Мухидера, люди шепчут по дворам. А Ситнер при первом слухе понял, вновь грозит беда. И от матери старухи он ушел бог весть куда. Люди в поле поработав сядут ужинать. И тут Анарспи с Ситнером кто-то пересуды заведут. Вот Ситнер в лесу дремучем, где и зверю не пройти. Он спешит, тоской измучен, без дороги, без пути. Злость всю робость в сердце стерла, только б к ночи в хужелгу, чтоб сдавить до смерти горло ненавистному врагу. Завтра яркий день займется, и людской прогонит сон, только враг мой не проснется. Не увидит солнце он. Завтра только день займется, буду я в глуши лесной. Мертвый враг не шелохнется, и Нарспи пойдет со мной. А Нарспи не знала, что спешит к ней милый друг, и куда-то в ночь бежала, от своих спасаясь мук. Лес гудит, шумит дремучий, растревоженный листвой. Тяжело нависли тучи над косматой головой. Лес гудит, шумит дремучий, рвет и мечет, как в аду. Толь заблудших леший мучит, толь шайтан попал в беду. Ветер листья рвет и гонит, мнет кусты, свистит вдали. Темный лес ревет и стонет, гнется чуть не до земли. И ползут над лесом тучи, полновесные и густые. Молний блеск змеей летучей жалит землю с высоты. Гром гремит по всей вселенной, мир от грохота дрожит. Ливень льет, рекою пенной, напролом вода бежит. Лес дремучий, почему ты так шумишь? Почему тоскуешь жгуче? Душу бедную томишь. Но как будто с новой силой лес шумит во мгле сырой. Боже мой, спаси, помилуй, страшный час не за горой. Голова ты удалая, где же быть тебе в чести? Как бы, чем бы мог от зла я душу грешную спасти? Как он сердце мир несчастный, где найти ему приют? Как деревья грозно, властно в темноте над ним поют. Он идет, сутуля плечи, ноги гаснет, души. Лейся песни человечья, голос бури заглуши. Лес дремучий, почему ты так шумишь? Почему тоскою жгучей душу бедную томишь? Ах ты, горе мое, горе! Почему, сгубив мечту, жить в обиде и позоре обрекло ты сироту? Почему велит судьбина мне крушиться и страдать? Видно, в час недобрый сына родила на муки мать. Я и в муках жил бы, ныне ж бедность губит день деньской. А от бедности не сгинешь, так от глупости людской. Глупость — это бы ж полгоря, враг погубит не за грош. Если ж враг погибнет в споре, от судьбы ты не уйдешь. В темной чаще песни тесно, звуки льются все сильней, и, подхватывая песню, буря мчится вместе с ней. Звуки, полные печали, зарождаются в лесу, и в немедомые дали скорбь сердечную несут. И летят, и тонут, и теряются в глуши. То души стихают стоны, то другой дойдя души. А в ответ несутся звуки, будто плач издалека. В них и жар, и боль разлуки, в них и горе, и тоска. Как виденье сна лесного, милый образ в них встает, и Ситнер в тревоге снова песнь горькую поет. Скоро сердце не воскреснет, нет пути из темноты. Зря, у милой, эту песню буйный лес похитил ты. Не тревожь меня обманом, муки сердца не буди. Эта песня точно рана для истерзанной груди. Если ж правда в мире этом разве нет таких чудес? Мне Нарспишенькую светом освети летучий лес. Шум, шаги. Но кто же? Воздух еще, ночля. Кто идет? Боже, это ты, Нарспи моя? При нежданном
Желанной этой встрече поклонился старый лес. Ветер вздрогнул и далече, прошумев листвой, исчез. Дымный след последней тучи тает в жарком блеске дня. Солнце льется в лес дремучий, песни птиц летят звеня. На траве дождинки сушит пламень солнечных лучей, и любить живые души заставляет горячей. Пусть сияет день по-божий, дню дурному дела нет. Двое вместе, ну так что же, кто чужой им взглянет вслед? Но к Нарспи из глухомани черной птицы рвется тон. Не забудь о Тахтамане, не тебя ли ищет он? Вот и путь окончен трудный, вновь они в родном селе. Ветхий домик, ужин скудный перед ними на столе. Две краюшки с солью серой, жизнь-то вдовья нелегка. Все же где-то мать Сетнера раздобыла молока. И отрадно старый слушает, как бок о бок за столом сын с Нарспи отводят душу в разговоре о былом. Вспоминают детство годы и недавнее житье, посиделки, хороводы, счастье горькое свое. Мать сидит, но ловит ухо шум за дверью и шаги. Мехедер, и с ним старуха, в избу входит, как враги. Здесь, Нарспи, вот совесть вдовья. Знать у нищих нет стыда. Люди, дай им Бог здоровья, нас направили сюда. Дочка, ты ли это? Проклят будь тот день и час, как посмешищем для света ты решила сделать нас. Чего не доставало? Чем был муж тебе не мил? Или достатка было мало, что бедняк тебя сманил? Заплевала, осрамила ты навек отцовский дом, седину мою покрыла и позором, и стыдом. Ты что, волк в овечьей шкуре? Уж толкует все село, что прикончить мужа дури с жиру в голову взбрело. Сроду здесь никто ни слова не сказал мне поперек. Черт не делал мне худого, видно, Бог меня берег. Кров мой светлой рукою добрый ангел охранял, потому на зло людское никогда я не пенял. Щедрый Пюлих, Ерих гневный не сулили мне невзгод, и рассвет, и час полдневный приносили мне доход. Да чего ж теперь я должен? Гнев мне спину горький час, за грехи, помилуй Боже, ясный день в глазах погас. Ты сильнее ругай Сетнера, не для нищих дочь твоя. Пусть возьми его холера, к нам не лезет он в зятья. Люди видят, разве мало с малых лет растил я дочь? Для нее добро по крохам собирал и день, и ночь. Я без отдыха до пота днем трудился, а не раз от родительской заботы не смыкал и ночью глаз. Все о дочкиной удаче пекся я. Не так ли, мать? Только б лучше да богаче жениха ей подыскать. Для нее, скажу я прямо, делал все, что только мог. Жизнь я отдал, а от срама головы не уберег. Так покрыть свой дом позором. Отвечай-ка, не грубя. Или нашлась ты под забором, или шайтан вскормил тебя? С малых лет растил я чадо, и лелеял, и берег, думал к старости отрада. Только все пошло не впрок. Можно ли быть неблагодарней, или не шли к тебе сваты? Что на этакого парня мать с отцом сменяла ты? Слов не слушала отца ты, да глядела в лес, как волк. Подвернись, жених богатый, тут и дура знала б толк. Эх, отец, нет злей напасти,
чем с немилым жить свой век. Ни в одном богатстве счастья, в жизни важен человек. Цыц, молчи, нет мочи слушать. Не моя ты кровь и плоть, как огнем ты жжешь мне душу, разрази тебя Господь. Сердце рвать мне по кусочку будут все, коря тобой. Старый хрен, мол, вспомни дочку, станет тыкать мне любой. Впрочем, мне считаться с ними, погорланят, да и прочь. Хоть свое ты треплешь имя, хоть плоха, все же дочь, дочка. Дочка, бойся блуда, поскорей отсюда вон, замуж надо бы, покуда не пошел по селам звон. Так не будь же безрассудной, не упрямься, выход есть, при деньгах вернуть нетрудно, имя доброе и честь. Ну, прощайся с милым. Что ж, как вор, ты прячешь взгляд. Ты же, пес с суконным рылом, лезь, не смей в калачный ряд. Эх, отец, эх, мать родная, что пропало не найти. Что ж звать меня, когда я сбилась с честного пути? Нет, чтоб в ноги поклониться. Нас же подлая корит. Хватит, старая, браниться. Пусть что хочет, говорит. Снова девушкой, что ли, я смогла бы дома стать? Выйти ли замуж против воли, чтобы мучиться опять? Нет, мне дома все постыло. Не вернусь я, не зови. Все, что было, то уплыло, и не жить не без любви. За мой детский век счастливый не могу на вас пенять. Только после не смогли вы душу девичью понять. Сами вы и виноваты, что разбита жизнь моя перед свадьбой той проклятой. Ведь в ногах валялась я. Вы растить меня растили, берегли и день, и ночь, а потом за деньги сбыли от любви великой дочь. В детстве радостном бывало, я жила, как в чудном сне. Все, чего б не пожелала, мать с отцом давали мне. А как выросла, просила год со свадьбой подождать. Только замуж гнали силой дочь свою, отец и мать. Все напрасны были просьбы, слезы зря текли рекой. А любили б дочь, авось бы не была она такой. Как кусок для волчьей пасти ты, отец, меня берег. Ты лишь в деньгах видишь счастье, лишь в наживе видишь прок. Зря мы в спорах время тратим, верьте вы моим словам. Коль Сентнер не будет зятем, я не буду дочкой вам. Лишь в одном мое спасение, это молит сердце кровь. Дайте нам благословение на согласие и любовь. Видно, по сердцу седому слушать дитятка свое. Плюнь на дочь, айда до дому. Сглазил нам Сентнер ее. Нищий дьявольское семя, все припомнится тебе. Ты же, проклятая всеми, чахни с ним в курной избе. Видит Бог, сама ко мне ты на коленях приползешь и всему расскажешь свету, плох отец твой или хорош. Баста, старая, довольно. Двери настежь да на двор, видно, с дочкой своевольной время кончить разговор. Тьфу. Отрубленную ветвью вам засохнуть и истлеть, по собачьи жить на свете, по собачьи умереть. Не беда, что мать-старуха сыплет крепкие словца. Отдаются в сердце глухо за окном шаги отца. Застыдившись, солнце село за околицей села. Мать Сентнера ужин целым убирает со стола. Положась на волю Божью, спит Сильби в тиши садов.
Крепкий сон всего дороже после праведных трудов. Спят и люди, отдыхая, спит и лес, как спал века, пробуждаясь от дыхания озорного ветерка. Ветерок же вдруг тревожно встрепенулся и донес пыль с обочины дорожной и чуть слышный стук колес. Вот телега, вот вторая. Встали, прячась за углом. Миг, и душу раздирая, крик пронесся над селом. Человек в безумном беге, промелькнув, как тень, исчез, шумом, с грохотом телеги по селу промчались в лес. Топот, крики, заваруха, уж огни кое-где горят. Месседер-то со старухой что? Убиты, говорят. В Турикасе шум, смятение, старый мал бегут туда, люди мечутся, как тени, что случилось за беда? Где уж тут добиться толку? Каждый лезет в разговор, дом-то прямо под метелку. Не боится Бога вор. Прежде зельем опоили 7 батраков, ну а после уж убили беззащитных стариков. Прибежал Сетнер на крики, хоть и в ссоре был с тех пор, да в сенях он, грех великий, угодил он под топор. Разговор-то разговором, только есть и правда в нем. Удалось проклятым ворам, как карман, обчистить дом. И лежат в избе 3 тела, будто шел повальный мор. Здесь, в сельби, страшнее дело не видали до сих пор. А Нарспи стоит в бессилье, в доме темном и пустом, реки слез в груди застыли, замер в сердце тяжкий стон. На зарубленных упорно смотрит бедная в тоске. Грудь ей рвет и давит жернов, как зерно на ветряке. Только душу вдруг прорвало. Горе, вырвавшись со дна, и, очнувшись, закричала криком жалобным она: «Ой, зачем на свет родили вы меня, отец и мать, и навеки осудили горем мыкать и страдать? Ой, зачем, зачем ты, Боже, душу дал мне жарче дня, красоту мне дав, за что же счастья ты лишил меня?» И головушка в ответе: «Что с твоей мне красоты? Почему на белом свете оказалась лишней ты?» И пошла Нарспи на волю, зашагала из села той тропой, что через поле в конопляный лог вела. Люди с жалостью глядели, как, рыдая, шла она, и о страшном черном деле толковали до темна. На полях в труде, в заботе спину гнет 6 дней чуваш, ну а в пятницу работе по обычаю шабаш. Только что-то присмирела нынче даже молодежь. Да и то ли, 3 мертвых тела, тут уж в пляску не пойдешь. Старики чего-то ради со всего сошли с села, видно, миром судят, рядят о покойницких делах. За Нарспи людей послали в конопляный лог с утра. Мертвецы в гробах лежали, схоронить бы их пора. На погосте места много, хватит всем родной земли, и в последнюю дорогу 3 убитых понесли. В полдень новое известие: ужасаются в селе, труп Нарспи в укромном месте отыскали на ветле. Во весь дух помчались кони, люди были все в пыли. Кто такую похоронит? Где ж ей взять клочок земли? Там, где жизнь Нарспи сгубила, труп зарыли в тот же день.
И сплели вокруг могилы из орешника плетень. Село солнце, ночь настала, и чуваш усталый спит. Ночью солнце засияло, на работу вновь спешит. А Нарспи во мраке ночи спит без мук последним сном, и навеки заколочен под землей тесовый дом. Так увял порою ранний молодой весны побег. Нет Нарспи. Ее страданий на любой хватило век. Белый свет по Божьей воле довелось увидеть ей, как цветок прекрасный в поле, дочь росла в семье своей. Быть разумной и красивой на веку ей Бог сулил. Да родительский, спесивый нрав ее не пощадил. Нет Нарспи. Безмолвен, тесен, темный гроб в сырой земле. Но ее печальных песен не забыли на селе. И теперь, когда бывает, землю сушит суховей, дерн водою поливают люди добрые над ней.